Здравствуйте, дорогие друзья и подписчики Дома Каминов. Хотим вам представить новинку в нашем салоне. Вот такую вот печь итальянского производителя торговой марки Piazzetta конвекционно-аккумуляционного типа. И рассказать поподробнее, что она из себя представляет. Печь мега крутая. Она с вертикальным подъемом двери, что не часто встречается в печах отдельно стоящих, которые могут обогревать помещение. Вот. Она в керамике майолика с футировкой внутри. То есть это печь как полноценная топка. Топка, которая в общепринятых пониманиях облицовывается и является камином, полноценным камином с возможностью развести тепло по смежным помещениям. Эта печь данную функцию подразумевает, и это делает ее уникальной. За счет чего? В печи есть некое пространство внизу, которое позволяет установить систему турбонаддува горячего воздуха в конвекционные каналы. Называется эта система, вместе с пультом управления она идет, мультифока. Она идет двух типов. Более бюджетный вариант подразумевает разводку воздуха в смежные помещения, ну скажем так, на два помещения еще верхнего этажа можно это развести. То бишь делается, скажем так, либо подиум, либо в задней части печи есть специальное отверстие в керамике. Ну, здесь их нет. Она не подразумевает разводку воздуха с тыльной стороны. Эту разводку воздуха можно сделать, например, через подиум внизу. 120 диаметр труб для этого необходим. И как работает эта система турбонаддува? То есть стоит некий двигатель внизу, к нему подключается, ну, понятное дело, электричество, и воздух берет эта система сверху, вот в эти конвекционные каналы 1 и 2 рядом с дымоходом, и подает это все вниз. То есть она как бы внизу, этот турбонаддув, он всасывает воздух сверху и распределяет его по полу внизу, и ну, также на конвекцию, например, если это у нас с подиума вмонтирована труба, залита там в бетоне, утепленная, вот, на разводку воздуха в смежные помещения. Это делает обогрев помещения более эффективным. Эффективным, потому что идет по полу теплый воздух, и он поднимается вверх не с 1,50 м, какие габариты имеет печь, да, у нее высота 1,50 м. Вот, а снизу. Таким образом, эта система позволяет более эффективно нагреть помещение, в которое она стоит. Данная печь в номинале своем 7 киловатт. Ну, это больше ограничено размерами топки, возможностью туда заложить большее количество дров. Вот. Топка внутри футирована камнем, керамикой алюкер. Это запатентованная керамика, используемая торговая марка Piazzetta и МЧЗ. Вот. В чем ее особенность? Она практически не загрязняется. Состав ее таков, что при как высоких температурах, так и при низких она минимум на себя берет сажевыделение, то есть отложение пиролизных газов. Ну и соответственно за счет этой футировки в камере сгорания максимально эффективное горение, то есть за счет накопления тепла, ну и отдачи его как на стекло, вот, так и, собственно говоря, на керамику отдача тепла через корпус. В данной печи есть и технология чистого стекла, которая не дает стеклу закапчиваться. Вывод воздуха выходит, ну, то есть он идет сверху вниз обязательным порядком. Вот, и стекло у вас остается максимально чистое на длительный период времени работы печи.
Для чистки стекла данная дверь подразумевает открытие сбоку шестигранником. То есть открыли в бок, дверь открылась, вы можете почистить. Имеет вот такой вот зольный ящик, то есть колосниковую решеточку. Мы убираем после работы камина, вытащили, высыпали. Все, достаточно большой, как для печи. Это из основных таких ее достоинств, скажем так. Габариты печи по ее ширине 78 сантиметров на 78, то есть она круглая. Может стоять в центре помещения. В дизайне ее именно прорисовывали таким образом, то есть она стоит в центре помещения, труба вверх, то есть и обход у нее со всех сторон возможен. И обогрев, соответственно, от нее идет со всех сторон, излучение тепла. Диаметр дымохода здесь 180. Дефлектор у нее здесь стальной на отсечение пламени. В общем, собственно говоря, данная торговая марка и их линейка печей торговой марки Piazzetta, они примечательны не только тем, что они интересно дают готовое решение, то есть в керамике, да. Практически в основном вся линейка премиум сегмента данной торговой марки, она подразумевает за собой возможность приобрести просто топку, без облицовки. То есть это полноценная топка, которую вы можете облицевать там, любым другим материалом, теплоизолирующим, таким как Суперизол, или теплоаккумулирующим, таким как Супертермик или Шамотек. Вот. То бишь, это полноценные топки. Повторюсь. Нижняя часть здесь тоже выполнена из керамики. Некий такой порожек, да, если дрова, там какой-то уголек упал или еще что-то. Вот, собственно говоря, не каждый производитель может похвастаться таким вот комбинированным вариантом печи как отдельно стоящего элемента с возможностью обогрева не только помещения, в котором она стоит, а еще и смежные помещения. Естественно, разводку воздуха надо закладывать на период, желательно на период строительства дома, когда в стенах можно еще или в полу заложить нужного диаметра утепленные трубы, вот, и вывести их в какие-то помещения, чтобы эта разводка воздуха и была скрытая и эффективно работала. Вот. Но тем не менее, о чем это говорит? Подходите к вопросу покупки камина, получения нужной консультации профессиональной в нашем салоне еще на момент того, как залили фундамент. И мы вам поможем в строительстве и облицовке, и интерьера в вашем доме, и на предмет дымохода дадим нужную консультацию правильную, которую можно применить, да. Знания применить можно на момент заливки фундамента и выведения стен вашего дома. Обращайтесь в компанию Дом Каминов, всегда рады видеть вас. Ждем в гости. Всего доброго.